легко на сердце от кружки под пеной, а скучать не дает никогда. И любят пиво деревни и села, и любят пиво большие города. Мы не дадим поглумиться над пивом, мы пролетарской накажем рукой всех тех, кто нам не дает жить красиво, кто разбавляет нам пиво водой. Выпей с нами, выпей как мы, выпей лучше нас. Сегодняшний гость нашей передачи неизменный завсегдата не так давно открывшегося элитного пивного паба «Ухтышки» в деревне Старые Пашкуйщики, что на Борчаговщине. Опытный топер, можно сказать, даже лабух, с большой буквы в хорошем смысле этого слова, Лаврентий Калистратович Пивных. «Упышки!» Не понял. Не «Ухтышки!» Кто у вас так неразборчиво написано? А «Упышки!» Жена Захара, что пабу открыл. Она такая в теле, и настоящие пивные борщи варят. Опять же, копченая под салом. Поэтому упышки. А, понятно, понятно. А вы? А вы? А я что? А я петь люблю. Особенно что-нибудь народное. А опять же, Антонова, там, Макаревича уже. Да еще и копченая под салом. Достаточно, Лаврентий Калистратович. Может быть, вы нам все-таки что-нибудь споете из своего, так сказать, из народного? Да вот чудесная народная песня «Еще не всем разрешено». Поет. Итак, поехали! Хоу! Когда бокал налит, будь ты один, или будет вас толпа. Тот был неправ, кто свой бокал берет и не посыпал солью ободок. И так и без труда пил едва-едва. Судьба, храни меня, от звука пива нет. И ящик пивка мы выпили за час. За этот час один из нас угас. Но без труда проснулся на второй. Судьба, храни меня, от звука пива нет. Ну как? Круто. До новых встреч у монитора. И никогда не забывайте, если в условиях хлеб сделать всего лишь 4 ошибки, обязательно получится слово пиво! Да! Точно? Ура! Суд дает! Я! Да, точно. Мы же на Пиво ТВ, а там пробки не снимаются. Да, не снимаются. Не. Там мы снимаемся, там пробки не снимаются. Вы думали, я водяной? Нет, я пивной. Да, я пивной, я пивной, я пивной. Да, я бой, я пивной, я пивной, я пивной. Да, я пивной,
я пивной, и я пивной, и все здесь водятся со мной. Легко на сердце от кружки пеной, а скучать не дает никогда. И любят пиво деревни и села, и любят пиво большим городам. Мы не дадим поглумиться над пивом, мы пролетарской накажем рукой всех тех, кто нам не дает жить красиво, кто разбавляет нам пиво водой. Только Хеннике, это наше пиво! Это хобун! Ха! Но мы его выбираем! Это наше пиво! Это пиво! Это пиво нашего поколения! Мы пьем только это! Мы пьем только пиво, живое пиво от пива ТВ. Только живое. Мы не пьем другого пива, потому что уже не можем. И кто-то с пивом по жизни шагает, кто-то никогда и нигде не пропадет. До новых встреч у монитора, и никогда не забывайте, если уж... Если хлеб! В слове хлеб сделать 4 ошибки, обязательно получится слово пиво.